Вы с Украины? Да. Украинец? Да. Украинец. Может, грек? Нет. Грек, может быть? Да? Нет. Кто. Какие еще народности живут в Украине? Вот, помимо украинцев? Русские. Русские. русские армяне. Азербайджанцы. Татары. Армяне, евреи. Армяне. А? Много. А По-моему, а, по а 94, по ну, вроде так, национальности в Украине живут. А, а, греки, а греки, греки живут? Живут греки. даже. Греки при Азове есть такое даже понятие. Ну, они как бы греки такие, а эти как? эллинцы. Есть греки-эллинцы, а есть греко-татары. Ну, просто вот, например, Херсон. Это же название, скорее всего, греческое. Это же не украинское название, Херсон. Это да, же, ну, не греческое, да. Да, не украинское, Что да. Видите, как евреи, евреи. У вас, как не обижайте евреев -то? У нас президент еврей, как можно обижать евреев? Чем, чем они провинились, что их надо обижать? не, ну погоди, погоди, погоди. Вот Коломойского я видел, судите Коломойского. Это за что? За что ну, если есть за что, значит засудим, если нет, выпустят. Я понял. Суд для того mm. и существует, чтобы mm. рассмотреть все его там обвинения и снять их, либо отправить в наказание. Mm. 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 Как, как у вас 9 мая прошло? А кстати, вы откуда с Украины? Как у вас в области? Донецк. Или в Я из Донецка. Прям сам город? Донецк? Да. Mm. Дончанин, mm. коренной. Вы сейчас там находитесь? Нет, в Донецк оккупирован Невозможно там находиться Аккуратно. Ну, как когда-то немцы Киев оккупировали И люди выехали оттуда вынуждены Минск, Смоленск В оккупации город Кстати, хорошо звучит Минск, Смоленск Хорошо звучит угу. Согласен Но оккупация звучит плохо Я согласен, оккупант будет разбит И Донецк будет освобожден И к бабке не ходи Мне ваши как это сказать? Скажите как-нибудь. Ваш энтузиазм. Это не энтузиазм, нравится, это не энтузиазм. Это но при этом, это но при этом. Называется. Реальность, но при. можно договорить. Но при этом реальность диктует иное. Иной. Вот смотрите, вы вроде по-русски говорите, но вы наговорили то, чего смысл, то, чего вы хотели сказать. Я прекрасно понимаю. Энтузиазм это другое, реальность иное, это это нечто другое. Знаете как? Вы вроде как по-русски, но выразить свою вот вы не можете. Я даже вам помогаю. Я понимаю, о чем вы говорите. Да. Да. Но давайте подумаем на эту тему вместе. Давайте. Давайте, давайте, На начало войны такой крупномасштабной, в 2022 году, в России был так называемый фонд там стабилизационный. Там, по-моему, 10 лет не платили пенсии, там урезали, не поднимали, все. Путин накапливал эту кубышку. Так вот, война, когда началась, как вы думаете, вы же в качестве жизни не потеряли россияне? Потеряли, конечно, все. Мы потеряли, конечно, все потеряли. Потеряли. В смысле мы потеряли? Все вообще все потеряли. Все подорожало у всех. Вот, вот. хорошо. Во, во. Э, ты что думаешь? Ну, подождите, Ну, да, я расскажу, потом вы прокомментируете. Ну, это же диалог все? двух культурных, да. я надеюсь, а вот, да, людей. Вот. И Путин эту кубышку начал кушать. На войну. На начало 25 -го года кубышка была съедена. На три четверти Осталась одна четвертая Все что можно было вытащить С ДХ ДХ это склады длительного хранения Вытащили Все производство Которое можно было запустить Запустили Это производство затратное Оно не, произ... Оно не, с... не образует до... Добавочную Прибавочную стоимость Это считайте что вы салют выпускаете Потом бахнули салют, от него только красивый этот самый, но никому в этом пользы нет никакой. То есть вы деньги прохлопываете, война съедает ваши деньги. Пройдя уже почти полгода, уже все кричат, там ваш даже ваш известный экономист, не украинский, Липсиц его фамилия, он уже говорит, что фонд почти съеден. Все, фонда нету. Дальше Россия начнет кушать сама себя. У вас уже, смотрите, не в вашу пользу цена нефти. Раз. На этой неделе упала цена металла. Два. Угольная отрасль у вас в заднице. Три. Вам надо ежедневно кормить армию. Ежедневно, не ежедневно, еженедельно ваша армия съедает 3 миллиарда долларов. Украинская армия съедает миллиард долларов в неделю. Но мы датируемся оттуда, с запада. Ваша армия съедает, она в три раза больше. Она съедает 3 миллиарда долларов в неделю. Посчитайте, сколько вам надо еще продержаться недель, ну, чтобы 100 миллиардов израсходовать. И тогда ответьте: Ну, мои как бы мысли, которые я излагаю, что оккупант будет уничтожен, они как бы имеют под собой почву. Могут, имеют право к существованию или нет. Да. Смотрите, ваши, так как, так как война – это авантюра, то практически любые, этот, как, как вы сказали, мне, сказали, Мои суждения, суждения, да, короче, любые суждения могут быть, этот, оказаться правильными, любые, да, то есть, потому что авантюра, там херпасы, что, ну, экономика сделать, и война, равна, война равно экономика, вы же согласны? Ну, смотри, отчасти соглашусь, но в то же время еще раз добавлю, война в грубом смысле слова – это авантюра. Это авантюра, потому что может произойти не так, как ты планировал. Вот ты вот думал одно, да, вот, например, наступление на Киев, да, вот думали, сейчас по катушке по Украине зайдем туда, зайдем сюда, а раз – и нахуй, все, покатушки закончились, ничего не вышло, понимаете? То есть... Понимаю? Ну, думали, что? Понимаю. Раз... Нахуй. а ну, Думали, возможно, как это. Э, на, начнется э, гражд... ну, восстание, может быть, там, ну, смена власти в Киеве. Ну, короче, на что-то наделись, ничего не произошло. И покатушки по Украине... И пошли, Закончили. на, Все, на самое больше. жесткое. Пошли бы столкновения. По... Покатушек больше нет. Все, до свидания. Сейчас это дроны. Гр... Ладно, это больше. Вот смотрите и что я хотел сказать и что я хотел сказать смотрите. вы такую траекторию логическую выстроили тщательно вот и только если а если это не прав, это не сработает и у России бабло не закончится да куда вот, и они будут продолжать не, я не а, против вы, вы задали план, вопрос про, про деньги план, давайте да. так ну вы если бабло не закончится, давайте эту тему порассуждаем. Ну давайте, я готов Нет, эту тему. это такой. Вот если у России. Да, если не закончится да, если бабло. Россия... Ну, ну, ну точно так бабло не закончится у наших стран-партнеров, Бланбе... которые нам точно так дают. Какой? Смотрите, Украина с 22 -го года полностью на дотации финансовой западной. Полностью. У нас ресурсы закончились в 22 году. Вы считаете, что? У Америки, которая печатает доллары, у Евросоюза, который печатает евро, они могут закончиться, бумага закончится. Нет, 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 нет не, закончится, не закончится. Не закончится. То есть эта тема в России не закончится, в Европе не закончится, она не работает. Здесь работать будет другое. Погодите, погодите, извините, извините, давайте, извините, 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 я не хочу вас обидеть. Да, не надо. Посмотрите, давайте мы. Да, допустим, ну вот э, там деньги есть, там есть деньги, не заканчиваются и есть могут эти. А не не нет, -не. давайте, я времени, вам отвечу да? про деньги. Но, смотрите, смотрите. А... ну вы про деньги спросили, я же все-таки про деньги хочу ответить. У вас? Нет, нет? я вопрос, я вопрос хотел по-другому задать. По вы же сначала задали, ответить. я до сих пор что на него выбор, не отвечу. Ну не ответили, что... А потом нет, мы следующий. Ну я, я же никуда не, не ухожу, мы следующий я... вопрос этот тоже обсудим. Вот давайте про деньги. Вот смотрите, у вас не заканчиваются рубли. А у нас не заканчиваются доллары. Разницу понимаете как? Россия полностью экономически зависима от импортных поставок. Вы согласны? Ну, не полностью, нет. Скорее да, всего... Давайте это... что-то обсудим, там, где На вы считаете, пример... что э, чисто, ну, где, где Россия не зависит от поставок заграничных. Вот что-нибудь, какую-нибудь область скажите. Все... все, все... Все зависят от поставок. Россия, скорее всего, зависит от импорта, да, вот, извините, экспорта, который, который, какими-то поставками происходит, да, это понятное дело, и не только Россия. Назовите какую-нибудь область, там, чего-то там в России, где вы независимы от внешнего мира. Ну, что-нибудь. Нет, нет, нету, нету. Я мое личное мнение нету. Нету. Просто. То моё есть вам, вам, ну хорошо, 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 хорошо. Ненецкий автономный округ. Ненецкий автономный округ. Да, у него есть какие-то бюджетообразующие предприятия, где люди работают и за счет чего не, они? Там... Не, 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 дотационные. Они выращивают оленей, этот, стреляют белок и ловят рыбу. Вот. все, они, житель, они на дотации, получают... они не зарабатывают, их, они Д не, не участвуют. Они даже ну, и тягарь. Чечня, Чечня, точно Чечня, такая тоже, же. Точно надо... такая же, да. Кто у вас в России зарабатывает? Какие регионы зарабатывают? Москва. Нет. Москва финансы пилит. Какие производства есть в Москве? Ну назовите. Москве? Офисы в аренду. Метро, жетончики пару-тройку заводов, которых еще не распилили и вместо них не построили торговые центры. Какая-то военка, которая тоже затратная часть. Что? Ну, классика это металлургия, нефтехимия, что там еще? Какие-то железнодорожные перевозки, газ. Вот это то, что зарабатывает. У вас этого нету в Москве. Москва. Что в Москве есть? Скажите, что Москва зарабатывает, кроме как пилит бабки? Там девчонки там красивые Знаете, в Москве очень красивые Если место. вы будете ерничать, я пойду дальше Просто я хотел про другое сказать Скажите, просто, скажите, про скажите Да, смотрите, вот вы сказали Смотрите этот, э, э, У Запада много денег И Россия, возможно, тоже не обеднеет У них тоже много денег А где тот украинский народ, который, к сожалению, гибнет Вот э, он где? Давай, давайте, вот, давайте вам отвечу Смотрите когда вы съедите свою подушку, ну, уже вот совсем близко, вы начнете есть внутренний валовый продукт У вас начнется экономия на ментах, на понтах, на военных, на прокурорских Либо же вы включите печатный станок, он уже включен Включенный печатный станок это бешеная инфляция тот курс доллара, который вы там держите, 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 это до первого вот так, и поверьте, сразу он будет 150. Вот сразу будет 150. Его сейчас держат за счет там непонятных ресурсов. Я, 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 я понял. Так давайте вот смотрите, краски, вы знаете, начнете, вы начнете, вы начнете. Где? где, вы там начнете... Народ? где? В каком месте? В вашей стране украинский украинского народ. народа нет. Он есть, он там на заработках, но это мы не про это. Нет, давайте про Украину, про украинцев. Вот, а они там, где, Ваши вашей схеме, где они, как у них были они на месте, они в своей стране. Нам помогает Запад, у нас начинают работать предприятия. То, чего раньше там висело, у нас поднимаются какие-то там производства, все, начинают военку выносить. Военка живет там, за границей сейчас. Там, где вы достаете, вывозится. Ну, что не так еще? Раб народ работает, нам дотации идут. До тех пор, пока мы вас не выбьем, нас будут помогать. А потом даже будут помогать восстанавливаться. Это уже все, уже фонд создан. Приезжали вон лидеры стран в Киев на этой неделе, уже создали фонд. И, и подписал Зеленский с Трампом фонд восстановления Украины. Ну, неужели вы не знаете? Я слышу, да, там что-то подписали. Вот. А ваш, ваш рубль будет вынужден девальвировать? Путин это прекрасно понимает. Ему уже не, не, не где взять денежку. Вот смотрите, Путину сейчас, он без безвыходной ситуации. Объясню свою ситуации, объясню свое понимание. Значит, Зеленский ему сказал, Путин, приезжай на переговоры. Ты же сказал там, что ты хочешь остановить войну. Условия какие-то выдвигал. Давай, без условий приедь, поговорим, остановим войну. Ни ваши не будут гибнуть, ни наши. Речь пока не идет ни о чем, да, просто остановка да, войны. Да, да. Путин Боится вот этого слова остановки войны. Объясню почему. Масса людей на фронте, ваших россиян, не хотят воевать. Их просто туда вынужденно позвали. От зеков до каких-то там... Ну, можете там говорить, пусть их даже 10%, пусть 5%. Эти люди не хотят воевать. Они не хотят умирать. На войне в Украине непонятно за что. То есть для них предложение Зеленского об остановке войны является супер классным предложением. Он не услышали сказать, Зеленский предложил войну остановить. Классно. Зеленский как бы положительно на них влияет, потому что он транслирует их нежелание воевать. Есть такое. Дальше. Так, вам предлагали же... — Подождите, ну в... давайте я эту нет. ситуацию потом... Дальше, вот Зеленский в данном случае, 10%, 10 или 5 или 7, которые не хотят воевать, сейчас в Зеленском увидели лучик света, это тот человек, которого они сейчас будут уважать и его позицию поддерживать, не воевать. Дальше, mm -hmm. те люди, которые хотят воевать, есть такие, которые вот хотят воевать, он пришел там убивать, зарабатывать, все... Они хотят воевать. Поэтому Путин не может подписать, не может подписать перемирие, потому что 90% хотят воевать. И когда Путин не подпишет перемирие, на него начинают в вот эти страны, страны санкции лупить еще больше. Россия еще больше начнет проваливаться. И вот этим людям, которые хотят воевать, России не за что будет платить. Ну потому что деньги а нет. А где, где украинский народ народу в этом месте? Где? В Украине. А сколько украинский народ? Ну в Украине живет, работает, кто-то выехал. Но он а есть. сколько вообще осталось украинцев в Украине? Сколько? Что значит стало? Что значит стало? Значит... Оста... Ну Оста... погиб, кто-то, кто-то погиб, да, погиб. Не, не где? сколько осталось э, украинцев в Украине, вот сколько там примерно. И этого никто не считал. Может быть, она есть статистика где-то там. Но люди они же перемещаются. Это не значит, что он выехал и гражданство украинское забыл. Нет, он находится сейчас в эвакуации. Допустим, мой знакомый сегодня один возвращается из Швейцарии, семью вывез и сейчас едет назад. Допустим, он никуда не уехал, он просто туда сейчас семья пока ну. От боевых действий. Он сам из Донецкой области. Вы семью, были там знакомые, вывез туда. Он как бы был гражданином Украины, он никуда не девается. Но его семья пока в безопасности. Свейцарцы помогают, а да, вот... что-то делают. Да. Так многие. А вы, вы, вы украинцы? Да. да. А как бы вы описали менталитет украинцев? Что за человек? Менталитет, ну, такие спокойные, миролюбивые, очень трудолюбивые люди. Но если нас трогать, мы тогда очень агрессивные свое не отдадим. А я думаю, вообще трогать никого не надо, это ни к чему. Ну, Путин то не для чего-то полез, не, не понимая, куда он полез. Он, он плохо историю учил, хоть он там и кричал, что там какие-то князья, все. Он не понял, что э, часть войны Великой Отечественной вытащили украинцы. В Афгане воевали украинцы У нас в Донецкой области Столько пацанов брали в Афган А вы, погоди, погоди, погоди Вот ты сказал че, Великую Отечественную войну Украинцы, вы празднуете вообще 9 мая у вас праздник Ну как это? Вы празднуете э, победу Я понял, что... ваш вопрос из методички Но у меня есть на него ответ Нет понятия празднуете У нас 8 числа есть день памяти И скорби там по убитым в той войне 9 мая это был э, подписан День Победы, ну, как назывался раньше День Победы, а сейчас там просто кто хочет, идет, там, не знаю, памятники э, восстанавливает, красит, белит, цветочки возлагает и все. А праздновать вы имеете в виду, бухаем ли мы на 9 мая. Или что значит празднуете? Нет, вы... Празднуйте победу. Что победу значит, над как, как праздновать победу над фашизмом? Празднуйте победу. Я услышал. Над фашизмом. Как, как, как надо праздновать победу над фашизмом? Есть какая-то методика празднования победы над фашизмом? Вспомнить предков, которые. Ну я вспоминал. Вас, у меня дед, у меня жили, дед закончил. Я, я никуда своих дедов не деваю. Мы от них не отказываемся. Мало того, у нас могилы все ухоженные цветы возлагаются, все есть. А я слышал, что во Львове а пытаются перезах... вскрывать памятники, памятники? Зах... захоронения. Нет, вскрывают. смотрите, вы, вы ошибаетесь. Значит, есть да, памятники да. символизма советской эпохи, их сносят. Могилы, смысл переноса могил вы согласны то что вот э, копаться в могилах это вообще загородье? Вы согласны или? Ничего и не это... понял. А кто копается в могилах? Копается в могилах Во Львове, судме... коп... Во копается в Львове копается в могилах предков и те которые. Подождите, ну э, вы, которые... вы накидываете какую то Я мне такая информация неведома. Накидываю, Если вы да. знаете такую информацию, скажите Посма... где. Посмотрите, посмотрите. Не не не. Ну как посмотрите. я могу посмотреть? На вас и все. И все и, все. и убежал. Посмотрите, посмотрите, кто там во Львове где копается, ну лишь бы что, обязательно должен быть Львов, обязательно копаются могилы, а что, для чего что, чтобы что, покопаться чтобы что? Ответить больше нечего. Долгая беседа. Иногда люблю такие беседы, иногда не люблю. А вы комментируйте, как вам такие вот эти важные они? Они все про нас знают. Ждем. А бункерных не. Фуфло.